перекрили, вікна в п'ять Учора я була, приїхала, побула і приїхала додому. Дзвони ця, що з ним живе, вона мене мамою називає. Каже, мама, ми вмираємо. А я кажу, вовк, що ви придумали? Що ви кажу, що, що, що случилося? Нас поранило. Я приїхала до пільниці. Да, я, я, давай, давай, да, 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 да. давай, сейчас и откроем. Давай. Посмотрим, где там. Я дивилась. Куда я... оно влетело? Да, оно, оно влетело через стенку. Было тут стояло, как порося, но через же все в крови. по вся в крови. Да что я не включу, а? Господи. О, еще, слава Богу. Вот. Він там лежав, ось сюди попало, Ну там у, у стінки дирка, у стінки дирка сюди попала, і ото він як крикнув, ой, а тоді вона попала в його, а потім через його прошу на неї попало. Ну все, дивіться. Це ще позабирала, там тряпки теж, полотенце, все в крові. Попала усюди, побила кафе побила. І загорілося, ну добре, що не сюди, а тут загорілося. Тож падали пулі. часто падають у хату, ну хоч не горіли, а це почали горіти. А в стінку попало, там видно. Тут яма у дворі дуже ту яма. Тут побило все, в огород не вийде. О, оно, о, видно, вот сюда попало. Да что, дырка? Поздравляю. О, подождите, подождите, Это надо раз, раз, Деревянная эта стояла. Ну, щит, пробила окно, ну, пробила этот макар закрытым. Ну и так я не делал. И влетела сюда за телевизора, у меня и в вспышка произошла, а что-то было кто той Дым море. Сосед вызвала скорую. Они родные приедем, приедут военные. Военные медики поехали, забрали до центра, довезли. И от центра группы здесь меня и жену. Два случая за 10 число поступили в час, в час ночи больные, женщина в тяжелом состоянии, открытые переломы обеих бедер со смещением отломков мужчины, перелом малоберцевой кости левой голени, обширная а рана левой голени, в общем, поступили в тяжелом состоянии, на данный момент состояние стабилизировалось, средне-тяжелое, но они находятся у нас на лечении, женщина в реанимации, да, положили больше для наблюдения, в общем-то что большие большие раны серьезные серьезные переломы в общем речь идет об о нестерильном открытом переломе то есть непосредственно осколок перебил кость вот ну несколько мелких осколков удалось достать в общем поверхностных